Чтобы хоть немного имели представление, что у нас происходит на улице, я открою окно на мгновение. Это каток в 5-м микрорайоне. Вот. Ну, примерно такое же дребезжание идет и по телу. Я имею в виду у метеозависимых. Вот. Коим, к сожалению, с давних пор отношусь и я. Ну, хорошей вам недели, друзья.